Что случилось? Добрый день, уважаемые зрители! Всем привет, друзья! В этот жаркий анапский вторник, 9 августа. Что такое тут? Шухер. Такая шумиха вокруг. Ничего не пойму, что происходит. Еще и ветер дует. А я иду на море. Вот это скверик перед морпортом. Иду я на сторону высокого берега, пойду. Сегодня такой ураганный ветер, передвигайтесь аккуратно, падают ветви, и не только, и деревья тоже падают. Вот в районе горбольницы упало дерево на машину, вот буквально несколько минут назад. Неприятно, там девушка, почему тут перекрыто, ничего не пойму, что случилось. Напоминаю, кто не знает, что тут есть вот такой вот скверик, качели, вот такие вот лавочки интересные, ну, зона отдыха, в общем. Морпорт, начало улицы Ленина. Вот, знаете, как можно посидеть удобно. Да, ветер буквально стихал ненадолго. Я только обрадовалась, что наконец вымело все со двора. У нас сосны растут за калиткой, много сосен. Вот. Ага. И опять и снова называется все в иголках. Посмотрела я на это дело, вообще немножко психанула. Решила пойти сходить на море. Посмотрю. Надеюсь, оно меня успокоит. Приду, буду снова уметать. Ну что делать. Так, проходим мимо фламинго. Все, вот они целенькие стоят, прям душа радуется. Совсем разрушился этот причал вообще. А ведь я недавно, еще тут пару лет назад, ныряла с ним. Смотрю, табличка, там проход закрыт. Ну так, по знакомству пускали. Как жаль. Вообще некому, что ли, заниматься ремонтом. Тут, на самом деле, тут вообще все закрыто, везде перекрыто. Не только пляж Золотой бухты, но эти все причалы. Тоже в свое время это приватизировано. Кооперативы там. Ну, я точно не знаю схему, как все это происходило. Но там везде все закрыто. Ни на один причал не попасть. Ну, только если ты не хочешь отдохнуть в Эллинге, который там сдается. Домики такие на море. Все везде закрыто, перекрыто. Так, а я вам хочу показать, что вот там приступают вроде как к реконструкции. Как жарко. К реконструкции исторического объекта. Сейчас поближе пойдем посмотрим. Вот я вам как-то показывала здесь на территории санатория. О, баня уже упал. О, что они тут поставили. А вот помните, я вам как-то этот объект показывала. Вот сейчас. И что тут вот написано? Научное руководство, главный архитектор проекта, авторнадзор. Начало работы июль 22 года. Но пока, конечно, не видно, что работы начались. Смотрю, тут только какую-то поставили строительную. Блин, упал баннер. Как его показать вам? То есть они хотят восстановить. Тут дача Дицмана была. А сейчас я вам расскажу немножко. Где-то в телеге опубликовали пост на эту тему. Дача Дицмана была одним из красивейших зданий в дореволюционной Анапе. Построил ее в 2007 году предприниматель и городской голова Екатеринодара Иван Дицман для своей дочери Елизаветы. В 2007 году Управлением госохраны объектов культурного наследия
Краснодарского края заключен договор аренды дачи с ООО «Ренессанс Сервис». Проект реставрации был разработан и согласован с управлением. Однако и по сей день так и не был реализован. Объект все это время разрушался. Участок 998 квадратных метров арендатором не убирался, здание не реставрировалось. Краевые власти не реагировали на письма анапчан и СМИ, присылая каждый раз очередную отписку. Мэрия Анапы также обращалась в управление с просьбой решать вопрос о расторжении договора по причине неисполнения «Ренессанс Сервис» договорных обязательств. В отказ от арендных отношений в крае тогда посчитали преждевременным. Позже договор расторгли, но время было упущено. По факту так никто не ответил по закону за наплевательское отношение к объекту культурного наследия. Ну вот сейчас взялись, посмотрим, друзья, как отреставрируют. Фу, ну жарень. Ну там слышу, визги доносятся с аквапарка. Ой, с этого, с пляжа Золотая бухта. Ну, мы идем дальше. Ходуном вокруг все ходят. Смотрите, какого цвета красивая вода зато. О, пока иду, расскажу историю одну интересную, на мой взгляд. Позавчера это произошло. День железнодорожника позавчера был у нас, если не ошибаюсь. Так вот, отдыхает у меня сейчас мужчина, фельдшером работает на РЖД, на одном из вокзалов одного из крупных городов. Не буду говорить, это в принципе не имеет значения. Вот позавчера он оказывал бабуле на пляже помощь. Ну так он ее назвал, бабуля, я уж не знаю. А что пляж пустой? Отсюда кажется, что пляж вообще пустой. Ну-ка, пойдем поближе посмотрим. Его, конечно, некоторые вещи поразили. Просто, во-первых, что никто не подошел, кроме него. Ну, он был не очень близко. Он пока сообразил, пока, то есть он выходила женщина из моря, оступилась и упала на согнутую руку. И вот получается у нее, ой, он объяснял, там костяшки, в общем, выскочили. Ну нет, перелома, скорее всего, нет, но вывих сильный, растяжение в кисти. Она лежала, не могла даже пошевелиться, видимо, от боли. Побежал за льдом в ближайшую кафешку. Кстати, хочу напомнить, что все еще действует запрет на использование плавсредств, потому что дует северо-восточный отжимной ветер. То есть он дует от берега. Видно? Вот, смотрите, вода уходит туда, не в сторону берега, а от берега в море. Чем это опасно? Ну, если логически рассудить, будет уносить в открытое море. С кругами, матрасами и прочим. Видите? Смотрите, уходит туда рябь. Ну, не волна, а рябь. И, кстати, поэтому нету волн, потому что в прошлый раз я по песчаному пляжу ходила, и некоторые удивились, как это так, вроде такой сильный ветер, а волн нет. Ну, потому что это ветер не с моря, а с берега. Вот. Собственно, в чем причина. Так вот, вернемся к истории пляжной, спасения. О, постояльцы мои стоят. Так вот, он начал оказывать ей первую помощь. Сначала перебинтовал руку, ну не перебинтовал, как зафиксировал руку. Я говорю, а чем вы фиксировали? Парео у нее было, я его схватил. Ну, давай быстренько делать там все, что нужно для первой помощи. Потом побежал в кафе попросить лед. Они ему, а зачем вам? Он говорит, да блин, бизнес делать тут на пляже. Да, дайте. В общем, потом позвонили в скорую, 6 часов, сказали, ждать, его это поразило.
Вообще, я говорю, ну, у нас действительно вот такая есть ситуация летом. Он говорит, ну, вообще в общественное место должны гораздо быстрее приезжать. Он назвал положение какое-то. Ну, он с ним потом разговаривал, когда вызов отменял. В общем, очень большая нехватка кадров, назовем это так. Вот он такие цифры называл. То ли 30% нехватка, то ли загрузка всего на 30%. Вот. Ну, конечно, кто будет ждать 6 часов? Вот начали вызывать такси. Такси сказали, мы сможем доехать до пляжа, не подъедем, только на Краснодарскую, где шлагбаум, вот Валентина, дальше шлагбаума не поедем. Ну, не пропускают. А вот. Но это далековато. А вот от лечебного пляжа, это ну, какое-то надо расстояние все-таки пройти по жаре. А он говорит, я смотрю, у бабули начинается болевой шок. А в общем, отправил сына туда, в полицейскую будочку, я так поняла, которая там на центральном пляже стоит, помощи просить. То ли около пляжа нашел полицейского. Говорит, давайте вы ее быстренько туда или встретите такси и пропустите сюда к пляжу, чтобы они прямо вот здесь забрали. Ну, около набережной. Ну, либо... Нет, у нас нет таких полномочий. Ну, говорит, давайте тогда вы ее отвезете до больницы. Нет, мы не можем там типа далеко езжать. В итоге на электрокаре довезли до улицы Терской. Ее... И дальше тоже сказали, нет, до больницы мы не можем, мы можем вот до сюда и вот здесь ее пересадить в такси. Ну, в общем, везло бабуле, что оказался рядом вот такой грамотный человек, который очень быстро отреагировал, потому что всякое может быть. Друзья, ну вот он надеется, что все у нее в итоге хорошо. Фу. Так, 9 августа. Вода 24, вода холоднее стала, воздух 35. Ну, я же говорю, жарко. Ну, вот он так немножко, конечно, был удивлен тем, что не спешат оказывать помощь, учитывая, что город туристический, то есть вообще все должно быть заточено под это. Плюс еще эти бичи, он говорит, блин, идешь по скверу, один лежит, второй лежит, говорит, почему у вас никто не вызывает скорую? А к ним я говорю, ну, не знаю, говорю, что-то такая даже идея не приходила. Нет, говорит, у нас сразу люди вызывают, скорая приезжает. Я говорю, а дальше что с ними делают? Отвозят в токсикологию капаться. Я, конечно, честно говоря, с трудом представляю, чтобы наши эти товарищи согласились на такое. Говорит, если не соглашаются, должны писать расписку. В общем, в другом читаю, расслушала его, как другое государство какое-то. В общем, вот так вот. Это, кстати, он из того города, но они живут рядом с городом, где бесплатные городские туалеты. Они там очень давно и всегда чисто. Я помню, удивлялась, когда мне рассказывали про такое явление. Хочу посмотреть, чистая ли вода. Все-таки завтра мечтаю попасть на море. Не знаю, с какой. Пойдем справа посмотрим. Ну, вообще, я на Малую бухту сейчас хожу купаться. Кстати, я выходила сегодня из калитки. На углу стояла супружеская пара. И так внимательно девушка на меня смотрела. Мне кажется, мне показалось, что даже мужа ущипнула. Мол, смотри, если это подписчики и просто постеснялись сказать, ну, хоть в комментариях моих нет, мне тоже как-то неудобно было. Типа, вы не мои подписчики, ну, как-то не скромно спрашивать. Я только поздороваться решила на всякий случай. А чистая вода, вы говорили, принесло всякого разного, ничего подобного, смотрю. Нет. Очень чистая вода. Даже сейчас, вот время, 14 часов, и она даже не мутная, на удивление. Но, правда, да, стало холоднее. Ай! Панаму сдувает.
Так, ну тоже по пляжу не пойду, друзья, но еще раз скажу, что места что-то свободного, по-моему, мне кажется, много. Кстати, написали мне, что в этом году стало больше, намного, как людям показалось, свободного места между лежаками и водой. Говорят, отодвинулись. Написали спасибо вам, что вы все время освещаете эту тему и что отодвинули лежаки от воды и людям дали больше места. Ну, честно говоря, как-то сложно мне объективно судить об этом, потому что я его пляж видела и зимой сколько раз, и весной, и летом, и осенью, и уже примелькалось, не знаю, действительно больше стало места, как думаете, напишите. Кстати, по поводу вот этой столовой, я в прошлый раз просила писать, кто питался, так, чтобы вам отзыв рассказать. Не знаю, все как один мне написали невкусно, вот так вот. Так, я еще хочу зайти на пляж Малой бухты, посмотреть, там ли чисто, потому что, да, я вот планирую еще все-таки завтра все-таки туда попасть. Надо, друзья, вообще так быстро летит время, надо, в общем, по возможности почаще ходить на море, но были, наверное, раз 6 уже, и это, да, это мало на самом деле, да. Хочется все-таки еще покупаться. Какое море красивое. Там, кстати, вчера ЧП на переезде случилось. В прошлом году было, вот в этом. Ну, запрещающий сигнал светофора проехал водителю большегруза, к сожалению. Между станциями Гастагаевская и Юровский, по предварительным данным, водитель автомобиля большегруза переехал на запрещающий сигнал на регулируемом железнодорожном переезде. Произошло столкновение с локомотивом, который двигался без прицепленных вагонов. Столкновения избежать не удалось, водитель автомобиля погиб. Из-за ДТП поезд Анапа-Минск был задержан на час. Ну вот, жаль, конечно, очень, что так произошло. Надо быть очень внимательным. Фу, все жарко разговаривать. Пойду посмотрю сейчас там, и буду подниматься. Здесь, по-моему, больше людей, чем на пляже Высокий берег, мне так кажется. Ну и здесь тоже чисто. И тину, кстати, убрали, а то кто-то писал, что не убирают вот эту сухую тину, и там мошки, там реально мошки заводятся, неприятно сидеть. Нет, ну тут мы сидели в прошлый раз. Все почистили, вода, в принципе, чистая, какие-то листочки, перышки плавают. И рыбки тоже плавают. Ну, значит, море завтра меня, наверное, ждет. О, а тут 22 градуса вода показывает. 22 это как-то совсем не тепло для меня. А воздух, интересно. Воздух раскаленный, я вам хочу сказать. Ну, давай, давай. Не хочет. 14:33. «44 градуса, серьезно. Но вообще по ощущениям похоже, я вам скажу, на сон, когда идешь на открытых участках. Все, друзья, на этом мы с вами попрощаемся. Очень и очень жарко. Вот полчаса пройдешься, 40 минут, и уже язык заплетается от жары, честное слово. Ну, тут хоть тенький ветерок обдувает. Но дело в том, что тут такие старые деревья. И сильно долго поднимет, я бы тоже задерживаться не советовала. Мало ли. Это акации наши южные. Все, передаю всем жаркий привет из Анапы. Дождей нет. Как вы видите, только ветер вот сохраняется. Подписывайтесь на мой канал, кто любит со мной гулять. Ой, ставьте лайки. Пишите комментарии и до новых встреч. Это улица Калинина, впереди улица Таманская. Все, всем пока.